В этом ролике я проверю, как работает печь-камин. Сегодня подходящий денек для этого. На улице -6, показан инфракрасный термометр, хотя в машине было -4. Но это не важно, главное, что холодно. Дом не топился в течение дня, и в нем около 10 градусов, что прямо скажем прохладно. Камин минут 5 назад начал топить, металл еще холодный. Проверим показания воздуха. Время 9 вечера, температура воздуха 13. Все жизненно важные показатели, как СО2, формальдегиды, СО и радиация в норме. А у частицы пыли превышение большое, и это из-за дыма. И газы, выделяемые в результате горения дров, превышение, но не критично. Они в нормальных условиях тоже показывают превышение. Это показания прибора в проветренном помещении при электроотоплении. Прошел час. В доме заметно потеплело, стены 16-17 градусов, температура воздуха 20. Еще 2 часа спустя на улице стало как-то люто холодно, -14, а в доме как в баньке. Возле самого камина очень тепло, а стены прогрелись до 20 градусов. В камине все дрова прогорели. Сам камин очень горячий, особенно передняя панель, более чем горячая. По воздуху частицы дыма превышения. К ним добавились формальдегиды. Есть подозрение, что ДСП, которая рядом с камином нагрелась, и излучает его. Самое дискомфортное в печном отоплении – это дым, который идет из камина. Когда я открываю дверку для того, чтобы добавить дрова или перевернуть угли, тогда и выходит дым. Так он не виден, но если посветить лазером, то становится заметен. Электроотопление в этом плане гораздо лучше. Камин еще грел часа 3-4, а под утро уже было прохладно. Еще я собирался разобрать второй этаж, что я и сделал, но меня подвела камера, и она не сохранила видео, которое я снимал после разбора пола. Там в целом все в порядке, и смотреть особо не на что. Все сухо и ровно. Спасибо за просмотр.